Мы пришли в местную прачечную, куда я могу принести свои вещи, Да. да? Мне такое очень нравится. Зеленую всякую. И сам он в воде стоит целый день, да? Да. Знаете, я тоже стирала именно так. Смотри, Ты как- знаешь, что я все это люблю. Впечатляет вот эта система. Сушится постельное белье прям вот так на солнышке. Но с такой жарой оно высыхает, наверное, за полчаса. А запах такой, слушай, это что? Свежести. Нет, как будто сандал. Сандал, порошок. Здесь еще мегалондри. Еще посмотри, как дерево красиво растет. Это природа, да? Вау. Ой, тут еще Ганеш. Мне нравится такое единение человека с природой. Знаешь, я вот часто вижу, мы едем по какой-нибудь дороге, и знаешь, как бывает, дерево растет посреди дороги, и дорогу заасфальтировали вокруг дерева, и машины просто разъезжаются вокруг дерева. Да, бывает такое. Смотри. Класс. Это, наверное, прачечная, да? Какая ты внимательная. Это маленький такой храмик, буквально 2 на 1 метр. То есть зашел, помолился и будешь ничего лишнего. Как ты красиво, колоритно смотришься на всем этом. Да. Меня впечатляет вот эта система сушки белья. Да, пахнет сандалами, порошком. Вот, работнички. Намасте, касехе. Намасте, это поклон тебе, да? Или моя душа открыта для тебя? Мы же И спасибо, находимся в касехе. центре Дели, верно? Да. Это В прям центре граница Дели. между старым и южным Дели. А что там? Пойдем. А, мы сюда идем? Да. Мне такое очень нравится. Иди левее. А, ты нас в прачечную привела. Смотри, Ты знаешь, что я все это люблю. Конечно. Мне кажется, такой тур я буду называть тур как для мамы. Хочется показать Дели обзорно, объективно. И такую сторону, и всякую. Ну что, давай я расскажу Ничего тебе себе. немножко теперь про эту прачечную. Во-первых, это полностью люди трудоустроены в этой прачечной. Это городская делийская прачечная. Что происходит? Сюда сдают вещи на стирку. Могут маленькие отели, Как хостелы дешевенькие какие-нибудь. Вот есть разные емкости. Набираются они с водой, ну, выкачивается вода и набирается заново, да. И вот они начинают там сначала там топтать ножками, щетками настирывать, прополаскивать. Дальше они простирывают здесь вещи Смотри, как в разных стирает емкостях, руками. или вот, например, даже в ваннах, да, каких-то О май гад. ненужных. И вот здесь он их прополаскивает. А еще, когда он выключит полностью воду, он будет ее отжимать с помощью битья. И сам он в воде стоит целый день, да? Ну да. Они не сильно химозу используют. То есть Они это городская некоторые- прачечная, куда я могу принести свои вещи, Да. да? В основном, Я стою. да. Но знаешь как, где ты живешь в районах спальных, есть уже такие более усовремененные прачечные, где стоят прям стиралки, и стиралки прям стирают. Одна стирает, другая, ну, выжимает, высушивает. Там же ее на месте гладит, Сколько упаковывает стоит и домой сервис тебе приносит. здесь? Но я точно цену не берусь взять, но я знаю, что это настолько дешево, что, ну, мне впадло, например, некоторые вещи, например, как там палас или зимнее одеяло стирать дома. Я Пошел вот еще раз полоскать? такие вещи сдаю. Конечно, у меня есть автоматическая стиралка, и все, что у меня помещается в стиралку, я стираю дома. Но здесь это все так просто. Почему мне это удобно? Потому что я, например, сдаю палас. Они его и dry, и wet cleaning делают, потом высушивают и складывают, и мне в пакете целлофаном, таком прям завернутом, приносят домой с доставкой. Что вот там женщина делает? Это Она? отжимание? Она засовывает, да, в обычный барабан, который электрический, и он выжимает то, что тяжело выжимать. То есть она сейчас утрамбует и запустит его. И вот он из такой трубы будет вытекать водичка. Не переживайте за беспорядок, потому что они все время здесь убирают. Это здесь небольшие такие стаканчики от их чая, плюс деревья, да, листики спускают. И мокро здесь, потому что бесконечно везде идет вода. То есть полноценно идет стирка, вещи стираются вручную везде. И хочу обратить внимание, что довольно чисто. Все здесь как бы, ну,
он там уже с порошочком стирает все вручную. Потом то, что выжимается руками выжимают либо на камнях. Но Есть, конечно, такие вот я барабаны, хочу да, вам сказать? сушильные. Также у них здесь есть место, где они могут помолиться. И хочу закоулок такой за вас завести. Вот, да, там мы гуляли по улицам, они сушили. Вот здесь они тоже сушат вещи. И самое главное, мне нравится вот этот процесс, где они гладят вещи. Ну, сейчас, по-моему, процесс глажки уже закончен. Они гладят утюгом чугунным, который заправлен углями раскаленными. Сейчас она уже либо готовится к глажке, потом она, конечно, это все упакует, утрамбует. И в таких уже готовых мешочках они будут разносить. Кто-то на велике развозит, кто-то пешком, кто-то на карете, кто-то на скутере, у кого-то, может быть, там машинка есть. То есть вот такие вот мешочки они уже развезут по заказчикам. Они не путают заказы, не переживайте, у них целая система есть. Государство поставляет электричество и воду. У нас был опыт, когда один из моих туристов хотел дать денежку как бы людям, а они отказались. И они без негатива, они объяснили, что, вы знаете, я не попрошайка, типа, у меня есть зарплата, хоть она и маленькая, меня все устраивает, поэтому, типа, мне не надо подачек. Люди знают себе цены. Это не про гордость, а про честь и достоинство, я думаю. Ну, знаете, я тоже во времена студенчества, когда жила в общежитии, стирала именно так. То есть 5 лет у меня не было стиральной машинки, поэтому я всю эту процедуру прекрасно знаю. И это уважаемый труд, это не попрошайничество. Застирка воротничка. Очищается, смотри. Добро пожаловать в одно из самых необычных и живых мест Дели – прачечную, где время словно остановилось. Это Доби-Дхат – традиционное место, где каждый день стираются тысячи килограммов белья вручную. Слово «доби» означает «прачка», а «гхат» – это ступени у воды. Таких прачечных по всей Индии десятки, но именно в Дели сохранился один из самых старых. Он существует более 100 лет. Здесь работают целыми поколениями. С утра до вечера плеск воды, удары мокрых простыней о камень и, как ни удивительно, пение. Один из работников поет, словно напоминая, счастье не всегда в тишине и покое, а оно в ритме труда, в воде, в солнце и в привычных движениях рук. Интересный факт. Белье здесь сортируют по цвету, типу ткани и даже по району, откуда оно поступило. Некоторые семьи в Дели стирают здесь уже в 4-м поколении. В один день Дхоби может постирать до 500 предметов одежды вручную. Несмотря на тяжелую физическую работу, атмосфера здесь почти праздничная. Люди улыбаются, поют и, кажется, чувствуют себя частью чего-то большого и нужного. Это место не просто прачечное, это живая история труда, стойкости и простого человеческого счастья.